Опять скрипит потертое седло, и ветер холодит былую рану. Куда вас, сударь, к черту занесло? Да ну тебе природой, вот так живи. Смотри, как я. У меня порода, а у тебя вот. Я фантазирую так, как будто мы заказали гостиницу, приезжаем с тобой такое, это все, заходим в номер, все, шторы занавешиваем, все, раздеваемся, ну, заказали там шампанское, там, ну, закуску такую, чтобы это к столику, все это, а сами, в общем, душ принимаем, пошли душ принимать. И ты знаешь, мне особенно нравится, хочется в душе позаниматься, в душе. Сначала ты туда заходишь, и мы занимаемся сексом в душе.